Это я всему его научил. Не шевелитесь! Добропорядочный отец. Из твоего парнишки выйдет отличный Кэдди. Благодарю, сэр. Как он смеет так с тобой разговаривать? У него есть на то право. Я работаю на этих джентльменов. Талантливый сын. Твое положение в обществе было определено до твоего рождения. Ты сын Кэдди, и быть тебе Кэдди. Посмотрим. У тебя есть другие планы? Я буду играть в гольф. По мотивам бестселлера. Превосходно! Господа, платят тебе за игру в гольф? Сотни фунтов. Что выиграешь дальше, Томми? Деньги? Славу? Любовь? Мне 28 лет. Найди себе кого помоложе. Ты здесь, среди нас. Но джентльменом тебе не быть. Я запрещаю тебе с ней видеться. В Англии гольф набирает популярность. Ты будешь богатым человеком. Твое место здесь. Я не собираюсь всю жизнь подавать клюшки господам, которые считают, что чем-то лучше меня, понимаешь? Что ж ты будешь делать? Добьюсь всего сам! Основано на реальных событиях. Ты процветаешь благодаря таким, как я. Ситуация изменилась, сэр. Игра приостановлена, и ты это знаешь. Отойди с дороги. Когда традиции... Мэг! Ты не вправе мне мешать. Встречают достойного соперника. Ваш Томми сам меня нашел. У юнцов вечно мусор в голове. Я не мусор! Питер Мулан, Джек Лауден и Сэм Нил. С огромной гордостью признаю, что главный победитель – мой родной сын, Томас Моррис-младший. Честь Тома.